Частина російської бронетехніки на кордоні з Україною розмальована в кольорову гамму миротворчих сил ООН. Про це заявив виконувач обов'язків глави адміністрації президента Сергій Пашинський. Водночас він нагадав, що миротворці можуть бути введені лише на підставі рішення Ради безпеки ООН, а все інше то окупанти. Як зберегти цілісність країни та протистояти сепаратистам, продовжимо розмову з виконувачем обов'язків першого заступника голови адміністрації президента України Андрієм Сенченком. Пане Андрію, доброго ранку. Дякую, що завітали до нас. Скажите, вот как вы считаете, могла ли власть не допустить проведения всего псевдореферендума 11-го Як Как вы считаете? Ну, вы знаете, псевдореферендум, он на то и псевдо, поэтому его могли провести в отдельно взятой квартире так. в Луганской и Донецкой области и объявить как референдум. Поэтому то, что происходило, ну, во-первых, не происходило по всей территории Донецкой и Луганской области. Во-вторых, происходило под прицелами, по сути дела, автоматов, людей в балаклавах, в лиц, которых не видно. Я знаю, как, например, в Луганске инструктировали тех членов избирательных комиссий, которых сумели поймать. Потому Я что, что люди не хотели, это происходило в мэрии, и в этом участвовало полторы сотни вооруженных людей, вооруженных автоматами. Вот представьте себе, вы член комиссии, молодая девушка, да, а тут вот как бы э, люди с автоматами в руках вам рассказывают, как надо проводить референдум. Понятно, что идет запугивание. В нескольких городах, ну, попросту говоря, по подъездам брали списки жильцов и предупреждали о том, что поставят галочки. Кто не был, ну, просто это предмет расправы. Вот. Поэтому то, что происходило, это просто системное преступление. Это преступление с точки зрения э, суверенитета и целостности страны, это преступление с точки зрения насилия над личностью, над э, гражданами Украины, причем это насилие носило массовый характер. Ну, то есть, выходит, если влада не может противостоять такому, никак противодействовать этому не может? Давайте поймем следующую вещь, что давайте. украинской власти, попросту говоря, еще только два месяца третий пошел. Все то, что было до того, работало совершенно иначе, потому что власть в течение последних четырех лет была ну, очень основательно перелицована, изменена, изменены цели, задачи. Эта власть вся вертикаль, она обслуживала, по сути дела, семью Януковича и еще две-три семьи в стране. Эта власть занималась сбором взяток со всей страны и подъемом по всей этой пирамиде так. этих взяток вверх. И кадры мы видели и в этом так называемом Минздохе, фабрика по упаковке этих взяток, и Межегорье, и э, Дом Пшонки и так далее. Поэтому вот на это работала машина. Плюс рядом была, рядом с легальной. Вертикалью власти была сформирована криминальная вертикаль власти, смотрящая. Это все подкормило, и за 4 года подросла криминальная пехота, которая сейчас активным образом используется. Это то, что мы с вами просто ну, мирные граждане предполагали, что мы это все забыли уже как ужасы середины 90-х. Да. Выяснилось, что нет. Что за последние 4 года вот эти структуры были востребованы властью Януковича. Они подросли их, выкармливали, вынашивали. И в итоге сейчас они принимают активное участие наряду с теми боевиками, которых вербовали так. на территории Российской Федерации. Они принимают участие в том, что происходит. А то, что происходит, это, по сути дела, война с нашей страной. Пане Андрію, ось антитерористична операція. Ну зрозуміло, що не можна там оголошувати можливо всі секрети, але знову ж таки чи реально знайти протидії оцій такій головній проблемі, що, що терористи діють під прикриттям без збройного населення, яке на їхньому боці, так а водночас вороже налаштоване до наших силовиків. Ми знаєте, по-різному настроєно на населення. Давайте ми будемо приувілічувати настроєння проти наших силовиків. Да, є неадекватна публіка, є часть. пожилых людей, которые, ну, знаете, просто клюнули на лозунги о восстановлении там, Советского Союза, еще да. чего-то. Я такие видел лица и в Крыму, в моем родном. Просто поймите правильно, мы этих пожилых людей не сможем переубедить, потому что они помнят свою молодость, когда все было хорошо, светло, тепло, они были счастливы, и вот для них этот образ сохранился. Они думают, что Путин со своими рассказами, так сказать, о восстановлении некого там славянского единства обеспечит то, что они помнят. Это, конечно, ложь, ложь, очень циничная. Но это же не значит, что мы сегодня вот в рамках тех же антитеррористических операций должны ставить этих людей под угрозу. Именно поэтому вот темп проведения этих операций вот такой. Потому что наша задача отделить мирное население. Тех, кто ну, каким-то образом, не знаю, заблуждается, попытаться объяснить. Потому что власть, она является сегодня партнером мирных граждан. Мы протягиваем руку и говорим, давайте строить нормальную, мирную, процветающую Украину. Пан Андрей, ну выходит, что за спинами у этих мирных людей э террористы. Я к этим тогда ну, Конечно, потому что Ты что, происходило? И что происходило в Мариуполе? Представьте, там двухэтажный город дел милиции, или там еще одноэтажная, это воинская часть, а вокруг девятиэтажки жилые. И из окон этих девятиэтажек стреляли снайперы. Так. Я не знаю, каким образом там арендовали эти квартиры или просто выгнали силы жильцов. Но представьте эту картину. А как отвечать на этот огонь? Та же воинская часть, там не так много снайперов, это что, стрелять из пушки по жилому дому, но мы же не можем себе это позволить, там живут наши граждане. Именно поэтому сегодня правительственные войска несут потери. Но знаете, вот когда говорят, что там Донбасс противостоит, не может быть Донбасс с теми, кто повесил начальника милиции в Мариуполе. Вот просто по определению не могут быть нормальные люди вместе с этими бандитами. Не могут быть нормальные люди с бандитами, которые расстреляли семью на кордоне, там, на блокпосту в Луганской области. Не могут быть нормальные люди э, поддерживать тех, кто расстрелял там, батюшку православного на посту только потому, да. что он пришел и ну, начал как-то беседовать и объяснять, что так нельзя. Так вот, мирные, нормальные, образованные люди, которых миллионы живет в Донбассе, не могут быть вместе с этими бандитами. Вообще, вы знаете, я думаю, что все-таки придет понимание, в том числе и у жителей Донбасса, понимание того, что сейчас идет война за независимость нашей страны. Потому что посягает... А наемники, наемники, которые сформированы отребья, по сути дела, которые забрасывает к нам Российская Федерация, они воюют против независимости нашей страны. Когда до них придется, разумеется? Вы знаете, приходят. Я ну вот все рассказы о том, что там Луганская область. Сейчас они нарисуют цифры, эти бандиты там 75, 95, не знаю, насколько у них фантазии хватит. Но я был три дня назад в Луганской области не первый раз до того, еще за две недели до этого последнего посещения был. Я э, общался с луганчанами, с представителями самых э, разных слоев. Так. Я дважды выходил в обе эти поездки в эфир Луганского телевидения, знаю, какие отклики. То есть еще раз, нормальные люди хотят мира, мирные люди хотят мира. Ну, кому нужны вот эти грабежи в Мариуполе? Там же кто-то занимался бизнесом, кто-то что-то, не знаю, там копейки из семейного бюджета собирал для того, чтобы создать свой бизнес и кормить свою семью. Так что это все разграблено. Все абсолютно. Магазини грабять там все, где щось то можна схватить зубами. Вот эти, эти бандити вони хватают і вносять. Пане Андрій, ось останні заяви пана Ахметова щодо ситуації власне, в Маріуполі. Його заклик припинити силові дії і взяти місто під контроль громадських дружин самоборони. Як ви оцінюєте такі заяви? Яке ваше ставлення до цього? Ну, Ви знаєте, я думаю, що донецька еліта не все сделала для стабілізації ситуації в регіоні. И... А что она с чем могла сделать и не сделала? Ну я вам приведу пример, что сделала Днепропетровская элита в Днепропетровской области. Там сегодня спокойствие и люди эм, в ближайшие районы Днепропетровской области, они вообще хотят присоединиться к Днепропетровской области, отсоединившись от этого ужаса, который сегодня происходит в Донбассе. И вот в этом смысле, я думаю, что господину Ахметову, так сказать, и э, тем людям, кто входит в его команду, э, ну, наверное, надо было бы задуматься. Потому что я думаю, что мало кто сегодня в Донбассе верит в отсутствие влияния или возможности влияния на происходящее сегодня в Донецке, в Луганске, на то, что у Ахметова нет возможности повлиять с точки зрения стабилизации. А че контактуете с Ахметовым с этого привода? Были ну, я лично так, нет, но политическое руководство страны, безусловно, ведет консультации. Это один из самых крупных работодателей в стране. Естественно, эти консультации происходят. Только я пока результатов не вижу. Когда вы ожидаете и что Ну, Знаете, сейчас каждый должен определиться. Каждый бизнесмен, каждый политик в нашей стране, независимо от того, какие партии он поддерживал и в силу каких причин, он должен определиться, где он. И как, то ли он участвует в становлении нормальной Украины, то ли он этому препятствует. Я думаю, что вот таким выбором каждый политик и каждый бизнесмен определит свою судьбу. Понятно. Пан Андрей, скажите, какая ситуация сейчас в других областях, особенно, звичайно, на півдні и сходе, и что контролирует там местные администрации ситуацию? Ну, я думаю, что сегодня э, сложных точек две. Все-таки это Донецк, Луганск, то, так. что пытались подпалить Одессу, и то, что это вылилось в жуткую трагедию, э, это факт. Но я думаю, что Одесса, э, ну, Одесситы поняли, с кем они имеют дело и к чему может привести э, размахивание вот этими российскими флагами и соответственно. Э, поддержка идей э, воссоединения с Путинской так сказать, Россией. Поэтому я думаю, что Одесса уже просто, знаете, прочувствовала это как прививку от всего этого. Это не значит, что там не могут быть какие-то рецидивы, потому что в Одессе тоже достаточно криминалитета, рядом э, граница с Приднестровием. Это граница известная тем, что э, это место, где постоянно э, процветает и э, наркотрафик, и контрабанда. И Поэтому, на, вот, знаете, на этом сиропе выращиваются бактерии, которые потом, так сказать, разлагают нормальную жизнь в городе. Ну, вот, поэтому правоохранительные органы, которые сейчас проходят вот, этап очистки, я думаю, что ну, более трезво будут относиться к ситуации, вовремя реагировать, и реагировать достаточно твердо. И я уверен, что одесситы будут поддерживать такие действия. А я Вы гадаете, почему, например, в Одессе, в Харькове не пришла эта идея с псевдореферендумом? Ну, я думаю, что все-таки большинство, э, скажем так, Одесской и Харьковской политической элиты не поддерживало эту затею. Потому что я вот в, в две своих поездки в Луганскую область, в том числе имел возможность посмотреть в глаза э, Луганской, так называемой политической элите, так. и депутатам от партии регионов, народным депутатам, и э, руководству областного совета. Ну и надо сказать, что искренности во многих глазах я не увидел Правильно. когда мы обсуждали вопрос о стабилизации ситуации более того последнюю поездку буквально три дня назад я приехал с таким протоколом о создании штаба по стабилизации общественно политической ситуации в луганской области так я предложил давайте что в этой идее плохого когда мы говорим о стабилизации общественной политической ситуации, это не только криминальная ситуация, я в том числе привез, ну, по сути дела, подтвержденные уже правительством Украины э, документы о том, что выделяются средства, причем буквально с понедельника, не когда-нибудь, а вот с 12 числа, на завершение строительства 11 детских садиков в Луганской области. То есть это те детсады, которые можно достроить в этом году. Некоторые можно достроить к сентябрю. И это не маленькие сейчас для страны средства в этой тяжелой ситуации, но тем не менее их да. нашли. И когда я сказал о том, что давайте создадим этот штаб, пусть туда войдут э, народные депутаты Украины от Луганской области, э, руководство облсовета, э, крупные предприниматели, э, представители интеллигенции, в конце концов, даже представители тех общественных структур, которые, ну скажем так, активны в этой ситуации. Не те, кто расстреливает людей на постах, да. а те, кто не совершал никакого преступления, просто эмоционально заряжены. Я сказал о том, что от администрации президента, если в этом будет необходимость, я готов принимать участие в этом. Что вы думаете? Ну вот, вот нет ответа. Дощь. Не нужна им стабілізація общественно політичної ситуації в регіоні, к сожалению. Пане Андрію, ось голова адміністрації президента Сергій Пашинський заявив, що сотні Майдану будуть поступово формувати батальйону для захисту України. Наскільки просунувся цей процес, так, і я багато нарікань було на те, що власне озброєні люди і в центрі Києва і в інших місцях, вони також не додають спокою. Ну, Во-первых, давайте э, розділим какие-то поняття. Вот ті люди, э, которые на самом деле являлись сотнями майдану, они сьогодні уже Или в Национальной гвардии, ну 90% из этих людей, или в Национальной гвардии, или в составе э, подразделения милиции, так. или в батальонах территориальной обороны. Уже день Уже, да, так. они уже там. И они здесь не занимаются э, обыском багажников э, на улицах э, города. Они сегодня стоят на блокпостах. Там, где на передовой, по сути дела, по защите суверенитета страны. А та публика, которая циркулирует сегодня по Киеву, это ряженые. Ничего общего не имеющие с Майданом. И Эти люди, на Майдане, еще раз, на Майдане, единицы называется. из тех, кто сегодня в Киеве, были на Майдане. В то время, когда воевали за будущее Украины. Воевали с режимом Януковича. А потом подтянулась публика, ну, кто-то покрасоваться, так сказать, в униформе, а еще и желательно с оружием в руках. В том числе подтянулся и криминалитет из регионов, а он, к сожалению, он по всей стране есть. Вот, которые э, вырядились э, в сотни Майдана, тут уже этих сотен не пересчитать. И поэтому э, на эту тему было решение буквально неделю назад, э, в, ну, вот такой рады сотников Майдана. Так. Тех сотников, которые сегодня на передовой и тех сотен, которые на передовой, было принято решение о том, что в течение 10 дней все должны определиться. Все сотни и сотники Майдана должны определиться. Или идут в Насгвардию, или э, в подразделение милиции, или в батальоны территориальной обороны. Так. Те, кто не нашел себя ни там, ни там, ни там, должны сдать оружие у кого оно есть. И с этого момента, этот момент наступает вот на будущей неделе, так. с этого момента все остальные это преступники. И отношение к ним будет именно такое со стороны, со стороны силовых органов. И граждане, в том числе жители Киева, должны знать, что если вы видите человека в камуфляже с нашивками какой-то сотни на следующей неделе, если этот человек просто гуляет, ну, может, это он на память в этом камуфляже. Вот. А если он еще предпринимает какие-то действия, ссылаясь на то, что он представитель сотни, вы должны понимать, что он преступник. Сразу завершается сейчас. Должна вдячна за эту размову. Гарного мне. Спасибо.